Всем привет, с вами Севен. И сегодня мы поиграем на игру в метель. Вот, метель. Начать игру. Метель 2 скоро выйдет. Очень ждем. Начнем с первой главы. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Очень Мне сладко. стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ Согласен. страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Видите, что такое? Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Кто? Реклама. Ой. Ух ты, ё-моё. Я в клетке. Заперт. Подсказки. Ну, пока что без подсказок будем играть. Ну, типа как вот столкать. Скорее всего, надо найти отмычку, да, хотел сказать. О. Нужно выбираться отсюда. Согласен. Так хочется дернуть. А вдруг нельзя? Ладно. Что мы видим? Это... С этим можно взаимодействовать? Да. Зажать ключ в тисках. Допустим. Здесь пароли надо брать, с этим у меня проблемы, мне кажется. Вверху может что-то есть. В коробках-то... О, нифига, молоток. Нормально. Что можно мне сделать? Панель разбить. Угу. Ну да, сложно. Это что? О, 7. Так. Так. О, пожарный. Так, меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали. А сегодня... я забуду, это 13.0, а 2012 год. Меня зовут Макс. Ведь вчера вечером на меня напали. А сегодня я проснулся в этой ужасной комнате. Вот пароль внизу. Читать не буду. Долго будет. Пароль это север, запад, восток и юг. Получается. Север, запад, восток и юг. Пароль мы знаем. 8379. Уже хорошо. Ой, ключ нормально. Твою же мать. Йо, ключ. Нормально. А что делать? Че? Время идет. Нужно поскорее вернуться в клетку. Я уже понял. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Да. Это да. Сейчас посмотрим. Не забывайте подписываться. К нам пришел кролик. Погоди-ка. Это маньяк, скорее всего. Что-то здесь не так.
Видимо, показалось. На самом деле, я смотрел Топси. Я знаю, что это за игра. Я не тупой. Это игра Метель. Надо отбежать от маньяка. Сегодня мы пройдем все главы. И... что-то я знаю об этой игре. Я смотрел летсплей. Так, ключ. Его надо применить, как я знаю, в ящике. Но в каком именно? Болторез нашел, ё-моё, кайф. Я случайно проснулся у коробка, может там что-нибудь есть. Нижние полочки. Так, это у нас что? Открыли! Ё-моё. Так, здесь наждачка. Пилка по металлу и... как я знаю, надо всегда обязательно закрывать все, чтобы маньяк ничего не заметил. Так. Это у нас вот сюда. Да. Это было логично. И включен панель управления. Пароль мы знаем. 8.3. Вот смотрите. Если хотите пройти 8, 3, 7, 9. У вас, возможно, другие числа. Так. Сейчас, секундочку. Упс. Что это такое? Я не понимаю, какой прикол. Еще... что это такое? Секундочку, извините. Сколько времени уже идет ролик? Так, выйти. Ой, это прикольно. Так, ладно, где он? Ближе. Какой там пароль? 8.3, 7.9. Правильно? Давай. Кайф! Здесь есть лифт. Добро пожаловать в панель управления. Управление помещением. Дверь. Открыть. Вот эта дверь не открылась. Вот это открылась. Как я знаю, что это голова Юджина? Потому что я смотрел Юджина. Здесь шкафчики. Так, что это за палочка-выручалочка? Ничего нет. Ладно. Дверной засов. Не обязательно было сдавать. Допустим. Это у нас болторез. Часть кирка А. Гвоздодер. И где он мне может пригодиться? Может дверь открыть? Ну. А, не променял. Давай, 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 давай. А где? Ой, здесь кто-то защит. Ух ты. Я что-то нажал, мне страшно стало. Вот здесь что-то надо подкрутить. Нет, нет, нет. Уф, 2014 год. А вот и болторез. Болторез. Стоп, это болторез вообще? А, это гвоздодер. Понятно, с моей памяти. Забудь сказать, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Что мне делать? Я знаю, что за этой раковиной находится стенка. Как он шуметь? А, вот я. Черт. Кто это там шумит? Кто это там? Блин, давай быстрей. Сейчас не успею по-любому. Даже на таком расстоянии класс. У меня почти весь инвентарь заполнен. Ай. Очень классно.
Что-то здесь не так. Что здесь не так? Давай, прокопайся. Видимо, Фух, видимо, показалось. Всё. Кайф. Так. Это рукоятка. Почему не шпилька? Странно. Она прикрепляется сюда и крутится. Она такая же на улице стоит. Так, включаем панель управления. Уже что-то шарим, знаешь? Так, ну это у нас что-то с этим открутить, туда попасть. Где? Жаль. Ну, значит, где-то в раковине. Вот здесь закручен. Раковина. Кайф! О, май гад. Она сама? Что это там шумит? О, жертва, ё-моё. Это, скорее всего, вот этот Макс. Задвинуть было нельзя. Не закрывай. Я все понял. Это Макс. Это же Макс. Как мы по записке, помните, считали в начале ролика? За, скорее всего, первая жертва его. А? Ну, и она не сбежала. Так, Как по записке не погоди-ка. поняли. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Казалось. Ну все. Сейчас будет операция. Что такое? Отвертка. Это нам? Спасибо. Не ожидаю. Засов. Ну. И засов. Засов не ставится. А. Понятно. Точно сюда? Вот. Так. И отвертку мы применяем, да? Только где? Хз. Ну этот ящик мы уже открыли. Где мы здесь что-нибудь открутить можем? Туалет мы еще не трогали, ё-моё. Вот. Да. Что такое? Рычаг. Ну, что-то... Вот, кстати, мы там не проверили. Вот она. Ёшкин кот. Сейчас объясню, чем Алан отличается от Макса. У Макса кепка, ну, у Алана кепка, а у Макса шапочка. Так. Это лифт! Мы сбежим? Ё-моё. Погнали. Как вызвать лифт? Сейчас я просто... Мы не трогали 220. Включаем. Так мы умрем. Зачем? Нет, проходить не будем. Кстати, клетка довольно высокая. Там же было, кроме этого, двери лифт. Вот, включить. Черт. Какого черта? Ёшкин кот. Ё, да? Здесь лифт? Ё, рычаг, скорее всего, здесь пригодится нам. Да, вот он. Ёшкин кот. Давай, давай, быстрее. Согласен. Где мы сейчас бежим потом? Жаль, дверь нельзя закрыть. А ну живо открывай дверь. Иди нафиг, говно тупое. Закрой. Ну, ага, я тебе еще открою. Может, тебе еще сейчас баксов сделать? Давай, давай. Ох. Кстати, у нас кепка еще осталась. У нас слова что-нибудь? Нет? Ага! Где ты, черт возьми? А где выход? А что есть? Просто спешим. Будь ты проклят! О, спасибо. А что ты?
А уже могу? Что такое? Ёп. Отмычка. Неужели? А, нет. Вы нашли выход и обнаружили еще одну жертву. Помогите ей выбраться. Следующая глава. Так, следующая. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. И алкоголь. Я хорошо провела время. К часу ночи Ну, я короче, начала... не все одинаковая история. Их захватил маньяк. Ну, там истории. Вышла. Давайте. Ой. И чё? Ну и чё, типа? О, под кроватью, кстати. Дырень. Там может что-нибудь будет? Что можно найти? Включено. Ну, это сразу замечать. Вот, отмычка нормально. Не нажимается. Ящики может. Ну, это вот только этот. А это же прошлый ящик. Норм. А отмычка нельзя открыть? Болтом. Вот такая. Кайф. Нужно поскорее найти выход. Как? Зачем? Бумага, чистый лист. Там что-то есть. Ручка, кайф. Чё? О, вот этот зверь. Это его ноутбук. Фрэнк. Глава называется Эмили. Фрэнк и Эмили. Фрэмили. Это уже правильно. Ой. Сори, я заболел немножко. Микроволновка? Да. Значит, этого маньяка зовут Фрэнк. Пошел он в жопу. Фрэнк. Кайф. Нормально. Жаль. Что-то мешает открыть дверь. Да? Что-то? Так. Здесь что? Название ML 245. Описание. Раствор для проведения невидимых чернил. Количество 8 штук. Вес 4 килограмма. Какое-то сколько? Сколько? 54 доллара. Это 5400. Очень дорого, мне кажется. Для 8 штук 4 килограмма. Так. Это нам точно не пригодится. Здесь еще это ванна? Ну да, это по стандарту вообще. Так, это у нас что? Пропустить вход. Вот, пароли за рекламу. Нифига. Это у нас аккумулятор? Или что это? Он же подключена вода открывать. Ё-моё. Нормальная такая ванна. Помыться можно. Машинка нет? Нет, нет. Ты что там шумишь? Быстрее. Открываемся нафиг. Ёшкин кот. Надеюсь, он ничего не заметит. Надеюсь. Долбаный Прогрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Я не хочу.
874. Пароль 874. Это пароль. Куда? Возможно, я что-то не закрыл. Погоди-ка. Мне страшно. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Фух. То он сквозь дверь прошел нормально. 874, допустим. Все, кайф. Ты тупой лох ушел. Так, набираем 874. 874. Кайф. Это что можно сделать? Открутить болт вышло. Ха-ха-ха-ха. Черный юмор подъехал. Так. А здесь ничего такого. Ну, здесь хотя можно, если. Ну, поток. Вот в холодильнике что-то было. Лед же можно отколоть. Реально. Классно. Гениально. Кто эту игру делал? Так он же сейчас шумит. Сейчас мы Максу. Да. Твою же. А что за черт? Не спрашивайте. Я знаю про эту игру много. Сам не играл. Этот рычаг мы передаем Максу. Погоди-ка. Я все знаю. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Классно. Очень классно. Что очень все на месте. Иди. И тем же временем мы открываем вот эту концовку, кто не знал. Запоминаем. Вы понимаете, что это? Это тот самый выход, не плакали. Но это мы не будем. Алан не будет спасать Эмили, потому что она его раньше похитила в 2012 году. Так, календарь. Ножницы. Ножницы. Это просто ножницы. А здесь можно? Чуть за рычаг. Ладно. А ножницы можно вытащить? По логике, да. Ладно. Тогда перевязываем веревку. Да. Ёпт. Он промешает. Смотри. Ладно. Сколько нужно? 24 вольт? О, здесь шуметь надо. Уф. Это долго. Не хочу. Мне надо сначала все обыскать. Ведро. Уже хорошо. Так. Ё-моё, там чайник. Сейчас. Погодь. У нас была там вода. Да. И все, подливаем. Подливку. Что такое? Пустая масленка. Масленка это с маслом связано.
Ой, ёпт. И будильник есть. Сейф. Маслонка с маслом. Уже хорошо. Здесь у нас что? Здесь у нас ниху. Допустим. А в следующем видео мы пройдем самые сложные главы. 2 последних. Ну, по моему мнению, что они самые сложные. Так. А теперь думаем, чем будем шуметь. Либо вот. Кстати, ключи. А чего это ключи, кстати? А я сам не знаю. А, вон. Сначала, наверное, будем шуметь этими. Твою же. Мать. Что за шум? Давай, быстрее, давай, быстрее. Фу, еле успел. Вообще, меньше секунды оставалось. Нормально. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Кто включил свет в ванной? Ёпта! Я забыл! Ё-моё! Заново, что ли? Ему жжет, тварь. Нет, не заново, кайф. Ой, у меня прям кровь, смотрите. Отмычкой. Он выключил свет. Я забыл. Я забыл. Ладно. Думаю, можно на этом закончить. Нужно подать 24 вольта. Это у нас СС, да? Твою же. Что за шум? Фу, чуть не это. Кто это там шумит? Ёпта. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Согласен, подруга. А ну живо открывай дверь. Маська мне не нужна. Вот она. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Ага! Где ты, черт возьми? Ах ты, тварь! Он понял. Это из-за тебя он сбежал! Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Бегом. Спасибо.
выберусь отсюда. Скорее бежим подальше от этого места. Реально. Реально можно. Классно. Давай, пока никого нет. Это очень классно. Вы сбежали от маньяка и помогли выбраться другой жертве. Ну что, думаю, на этом можно заканчивать. Всем пока. С вами был Севен. Вы были на моем канале. Всем пока.